дня, Дорогі друзі, з вами Артур, і це. випуск чат Я давно сюди не заходив, я ще чесно, ще б не заходив, тому що, ну блін, що тут робити, ну тут одні йолопи сидять мені і кажуть, заходь, трулетку, ти е, будеш спілкуватися з цікавими людьми, буде твій кругозір розширений, але єдине, що тут розширене, це моє очко. І все. Здравствуйте. Здравствуйте, Саша. Здравствуйте. Как ваше ничего? Да, в принципе, сойдет. А вы из России, да? Нет. А откуда? Из Украины. А, украинец? Да. У вас там что-то отвлекает, да? Да нет, я, я настраиваю звук просто. А вы откуда? А. Ну, вы, я вижу, мне кажется, с Америки, а откуда родом? Из Ленинграда. Давно в Америке жили-то? 23 года. Нравится вам Америка? Нет. Почему? Ну, потому что вынужден. Хочу домой. В России? Ну, в России бываю каждый год, да. Хочу домой. А как вам то, что сейчас между Россией Опять. и Украиной происходит? Ну, я не знаю, я должен вас спросить, а вы воин? Нет. Я не военный. Я не... Но я же могу не быть военным, но я же могу какое-то мнение об этом сказать. Не обязательно же быть военным, чтобы мнение свое по этой теме рассказать. Mm -hmm. ну, все же четко, mm -hmm. да. Я так понимаю, что когда идет. Идет драка, наверное, обсуждать такие вещи без... Увлеченным э, в эти вещи, наверное, нельзя как бы. Почему нельзя? ну обсуждать такие вещи. Сидя? И это это не драка, это война. Ну когда идет, ну да, когда идет война, нельзя, если ты не вовлечен, тогда нельзя, как бы... то есть, если ты не вовлечен, то есть, мне кажется, что э, можно тебя назвать либо предателем, либо кем угодно. Ничего еще не понял, очень интересно, почему нельзя об этом говорить? Это то же самое, что вот, ну, историки не могут писать про вторую мировую, потому что они в ней не принимали участие или что? В чем речь вообще? Ну почему? Мы четко видим, Историк... идет война, идет Историк... агрессия Российской Федерации. Это как корреспондент, это как корреспондент, который находится, допустим, под защитой. Вы стався ставься техничный сбий. Я у меня просто на моем системному блоку, он уже старенький, и в нем я так я так разумею, что по ходу Херові роз'ємо роз цей сам по собі, він, він вже походу просто здох. ну Не то, що здох, але він іноді, от якщо ти ненароком зачепиш проводок, там трішечки все, він відходить, втрачається сигнал і все. Я. прийшлось мені вийти Ну, по цьому чуваку, що ми можемо сказати? Скоріше за все, він це підтримує. Ви ж бачите, який він вертлявий. Він, Ви не можете говорити, поки в твоїй страні йде. Ну, що це коротше, ну, цікавий чувак, ну блядь. Бачите, що сталося. Ну, по ньому все понятно, що ти не можеш казати, ну короче, херню якусь несе. Це знаєте, це, це бред. Як це ти не можеш висловлювати свою думку, не будучи вавліченим? В це? В смислі, як це це не вавлічений, якщо ти якщо політик, ти, і, ти вавлічен в політику завжди? Навіть та країна, в якій ти зараз знаходишся, вона допомагає Україні там мало, немало, повільно, неповільно, але допомагає. Да, можливо, там вона якісь свої інтереси в цьому бачить. а вже ж, щоб Америка не робила це до своїх інтересів. Це а вже ж. Але ж. Але ж вона ж допомагає приймає участь. Ну, я думаю, що його думка як би зрозуміла, що, скоріше за все, це підтримує, або ну, ну він да, він не бидліч. Але ж розуміє, що ну, і другом, напевно, його назвати не можна. Слава кому? Я не знаю. Либералам? Слава Макдональдсу, судя по, судя по вам. А, я извиняюсь, они же у вас закрыты. Вкусные точка. Прости. Слава России, Путин хуйло. Путин хуйло. Это у тебя миномет там на заднем плане? Это у миномет у тебя там на заднем плане, что ли? А ты чё лысая башка? Я похож на лысого. Да. Интересно. Валентин, здорово! Привет, Валерий. Валёк, Привет, Валерий. Валёк, здорово, Привет, бля, Валера. брат, брат, Привет, брат, Валерий. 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 Ну, Валера, как поживаешь? Как жена? Как дети? Как интернет? Что? Походу, херовый. Эх, Сахалин? Да. Вау. Как он это узнал, да? А, да, я, я знаю, я знаю, я знаю, я что, -что? А я знаю, как ты узнал это все. Я просто работаю на спецслужбе. Да, СБУ. Да. Я оперативник СБУ, да. Ну, привет, СБУ. Ну, привет. Как, как у вас дела? Да нормально. А у вас? Нормально. Южно-Сахалинск, как я... поживает? Я знаю, как у нас есть на царе, в другом месте. Ну, самое главное, что ты знаешь, где да, я накажусь. Угу. Где в другом месте, понятно. Холодно? Да, вы знаете, у нас есть такие что туманы, но я на острове. А что вы общаетесь здесь? Ой, всякую херню несут люди. Кто? Я не знаю, что вам сказать. Я не знаю, что вам сказать. Я саме з України, но буду по-русски, да, з вами? Так, як зру... удобно. Як <сум> удобно, а ви зруйнуєте до то, того, я? Як... Розумію, я українську мову розумію і російську розумію, давайте, як вам звичайно треба да спілкуватися. Та ви що, да, мені... ви знаєте, я спілкуваюся мого на любому мові. Так, да? ух ти, ну давайте, на какой вам удобно. Ну давайте на український. Давайте на український мові, я не против. Я тож не проти. Про що спілкуєтесь тут з українцями? З українцями ви знаєте, що кажуть, що ем, ну, я страшна, я така не -ся разна. А чого вони це кажуть? Можливо, є якась нато причина їм це казати, як ви думаєте? Є якісь кажуть. А от ви скажіть їм слава Україні! Путін хуйло. І вони одразу вибачаться і скажуть, що вони сказали погані речі. Я не можу казати слава Україні, але я можу сказати, що Путін хуйло. Це О... так. А, ви підтримуєте Україну? Да, це так, Ну, а, ну, как, ну, що є українка. Ну, а я це не, не має значення з України чи ні. Багато українців, які виїхали в Росію, підтримують Росію. и идут воювать. Нет, не, не, вы знаете, у нас такого не на мая. Я, эм, У нас такого нет. Потому что у меня слышно соседи, я, я вижу, бачу, что у меня там бачмана, а привет. я сама. А? Соседки, привет. Вам привет. Ты откуда? Украина. И этого достаточно будет. И СБУ передает ей привет. СБУ кожну хату. Угу. Ну, на кожне. Ой, все. Но ну, если честно, да, да, мы выехали. Мы выехали, мы успели, что когда нас выпускали с Украины, но ну, была такая, такая тема, что... В каком это году mm? было? <laughs> это было в 2021 году. А чего а вы, а вы выехали именно в Россию? У меня тут маточка. Угу. Я понял вас. Из какого же вы города Украины, если не секрет? Не секрет. Кривой Какой? Кривой Рог. А, Кривой Рог. Угу. Я понял. Не так, кстати, давно Кривую обстреляли ракетами, кстати. Вы слышали про это? Я все Я каждый раз плакаю Мои мысли либо с Криворожанами, либо с моей мамой. Она говорит, что я на буду говорить про русскую мову, потому что я так чувствую, что это не мое. Она очень хочет домой. Но мама это мама. Понимать, но ну, у вас же тоже есть мама. Есть. И вы же ее защищаете. Вот так вот. Сильно-сильно. Я понял вас. Ну, так вот, если украинцы вас будут оскорблять, просто говорите им, что вы поддерживаете Украину, да и все. Слова Петра в Украину. Все. А, в смысле, мне оскорблять? Я, я, вас не могу оскорблять. Нет, а не вы и... меня. Вы же говорите, вас оскорбляют украинцы. Вот вы скажите им слова поддержки, они заберут свои слова обратно. Не, у нас тут, знаешь, что кажут, Что э, мы хохлы, нас надо э, мы нас надо э, как бы убивать. Что это такое? А еще такой вопрос я хочу вам задать. А чьи Крым? Я не знаю, чей Крым это. Я, я даже не могу в политику лезть. Я, я думаю, что Украины. Ну, я, я ничего не могу сказать вам. Я разумею вас. Ну, все, тогда я пойду. Давайте. Я так думаю, что вам, вашим батькам. Спасибо. спасибо. Украину, Украина, моя родную кажется, она выпила очень много. Не знаю, закрывать нет. Не знаю. Но с одной стороны, как бы, не бы то и сказал что Путин. Ну, блин, на наверное. А у нас Южно-Сахалинск. Здорово. Привет. Привет. Что делаешь? Что делаешь? Общаюсь. А ч, а с, а а с кем? Ну, вообще общаюсь с украинцами. Опа, и что ж ты им спра... спрашиваешь Ну, спра... У них спрашиваешь. Ну спрашиваю, Чего? С какого именно города? Как у них состояние. Ну состояние, войны в стране. В стране, думаешь, ну, состояние войны в стране, как ты думаешь, каково им? Состояние войны в стране, как ты думаешь, каково? А ты где? В Украине. Если не в Украине, сейчас. область. Украине область. Ну как тебе живется? Война идет с Россией уже 10 лет. Как мне живется? Война идет с Россией уже 10 лет. Как мне живется? В смысле 10 лет? Ну а давай с тобой немножко прикинем математику. Ну, а в 2014, 2014 году, 2014 в феврале-марте месяце, был отжат Крым. 2014, год. Плюс, 2014 год, плюс 10, сколько получается? Год. 2024, 2024, 2024 правильно? 2024, -й, 2024 -й, правильно? Да. 10 лет, что не так? Нет, ну тогда же не было объявлено этого. А обязательно объявлять войну. А обязательно объявлять войну. Ну так начали же говорить, говорить типа сейчас военная не операция Не обязательно объявлять, войну, да, чтобы объявлять войну, чтобы, чтобы была война. Войну? После чтобы Второй мировой войны, войны, сколько я знаю, вообще никто, после не я я войну, знаю, никто не объявлял войну. И это что нет, не что, что а Вьетнам? В, Вьетнам? в Вьетнаме война не была объявлена. Это была не война. Это была не война миллионы погибших. В Афганистане это была не война. В Чечне, это, это, была В Чечне это, В была это была не война? В Карабахе Что это была не война? Что за детский сад? Что за детский сад? А ты почему не на войне? А все должны быть на войне, да? А все должны быть на войне, да? Нет, я просто спрашиваю. Но я не военный. Но я не Поэтому, военный. Не на войне. Поэтому не на войне. кто же должен как-то экономически, помогать, своим должен как экономически Хоть как помогать своему государству. Хоть как-то. Ты занимаешься благотворительностью? Ну, на, над ЗСУ я донатил, да. На ЗСУ я донатил, да. Ну и пошел. Ну и ты пошел. Как сразу сгорело очко. Интернет тебе проведи лучше. Бомжара. Как, как сразу сгорела попка. Ну он же, наверное, думал, что мы тут на ВСРФ донатим. Не, дружи, не, сонечку.